Не снимай так костер, когда будешь жарить шашлыки. Давай я тебе покажу, как потратить всего 1 минуту твоего времени, при этом заснять тот же огонь очень стильно. Для этого мы включаем режим замедленной съемки. Далее переворачиваем телефон камерой вниз. Затем солнышко опускаем в самый низ, пока наше видео полностью не станет темным. Включаем запись видео и постепенно поднимаем солнышко, и видео становится светлее.